В одном уголке российского края случилась история. Она непростая. Был или не был медведь-гора? Эту легенду послушать пора. В далеких краях, в высоких горах жили медведи, наводя на всех страх. После охоты они отдыхали, свою территорию охраняли. Свирепы медведи, непобедимы, сильнее их не было в этих лесах. Дикую злобой всегда одержимы. Грозный вожак наводил на всех страх. Однажды медведи спустились на берег, увидев разбитый до щепок корабль. В нем среди обломков нашли они сверток. Младенец живой в этом свертке лежал. Грозный вожак, вдруг увидев ребенка, свирепость свою навек потерял. Проснулась в нем нежность к малышке-девчонке. Улыбкой сменился звериный оскал. С тех пор, уживаясь с семейством медведей, росла та девчушка, красивой была. Полевых цветов и ночи. И пела она всем чудесные песни, а в сердце ее чистота, доброта. Однажды медведи ушли на охоту, а к берегу морскому между серых скал прибила разбитую волнами лодку. В ней юноша слабый от жажды лежал. Спасла его дева, водой поила, втайне от медведей кормила его. Поправился юноша, снова стал сильным, влюбился в прекрасную девушку он. Девушка с парнем в плену нежных чувств решает уйти, чтоб скрепить свой союз. К людям умчаться на волнах любви, вот сели на лодку, поплыли они. Вожак на море грозно был, ведь в лодке дочь его уходит с юношей чужим. Ну как вернуть ее? Он море выпьет все до дна, чтобы дочь свою спасти. И в пасть бежит с волной волна, и лодка с ней летит. Назад, на берег в эту пасть. Но как же им тут не пропасть? Взмолилась я. Пощади, дай к людям мне уйти. С моим любимым, без него не жить мне. Пощади, коль любишь сильно ты меня, с любимым отпусти. И внял медведь ее мольбам, влюбленных отпустил. Помчалась лодка по волнам вперед, что было сил. Медведь же оставить берег не смог. С тех пор он лежит, врос в морской песок. Его омывают соленые волны, и слезы его горьки и соленые. И тысячи лет промчались с тех пор. Старый медведь стал огромной горой. Покрыт он лесами, зеленой травой. И вечно тоскует по девушке той.